Итак, снова всем привет. Предположим, что вам удалось импортировать определенные объекты в вашу локацию, но вы хотите добавить туда деревьев, какую-нибудь растительность, всего этого у вас нет. Значит, где это можно взять? Можно взять их на Sketchfab, к примеру, или каком-то любом другом сайте, о которых я уже говорил. Либо же скачать уже готовые ассеты с Epic Games. Собственно, на нем мы скачивали и устанавливали наш Unreal Engine. Но можно также оттуда брать различные модели. Значит, для этого переключаемся в магазин. И тут, к примеру, trees напишем, деревья. Значит, здесь следует задать параметры поиска. Price low to high. Это значит, что сначала он у нас предложит нам бесплатные модели, затем дешевые, а затем все дороже, дороже и дороже. Значит, наверное, возьмем вот этот вот набор. Вы можете любой загружать, какой вам больше нравится, какой подойдет. Значит, тут указана вкладка Owned, это значит, я его уже скачивал. Но его можно добавить к другому проекту. В частности, у меня он называется My Project 12. К нему и добавим. Нажимаем «Добавить». Так, уже добавлены к проекту. Желаете ли заменить их? Ну, допустим, заменим. Я покажу вам просто, как оно загружается. Какое-то время он будет скачивать эти деревья. И они окажутся сразу в папке нашего проекта в Unreal Engine. Собственно, вот они здесь. Но он их сейчас будет проверять, перезагружать и так далее. Это займет какое-то время. Допустим. Хорошо. Вот у нас в данном случае в этой папке PN Interactive Spruce Forest. Ну, Spruce Forest, хвойный лес. Если перевести с английского. Так. Mesh Full High. Допустим. Вот зашли сюда. У нас тут в Mesh лежат наши 3D модели. Full High это самое, так сказать, детализированное. Есть еще тут Low, они попроще. Можно их перетащить на сцену, к примеру, и здесь поставить. Вот у нас будут деревья. Но кроме этого можно воспользоваться режимом Foliage. Что это такое? Я уже про него упоминал на своих предыдущих занятиях. Это режим, позволяющий забрасывать большие количества различных 3D моделей в сцену на ландшафт, либо же на поверхности других моделей. В данном случае нам нужен ландшафт. Переключаемся в режим Foliage. И вот здесь вот кнопочка Add Foliage Type. Собственно, вот эти вот наши елки и есть наш Foliage. Мы можем выбрать какую-нибудь из них, добавить сюда. Вот эту тоже.
теперь, к примеру, сейчас объясню, как оно работает. Значит, тут поставлены галочки, это значит, что все вот эти вот 3 елки, ну, 3 типа елок, будут появляться на сцене там, где мы помажем кистью, так сказать. То есть пройдемся так, и хлоп, вот у нас такая плот, плотная чаща появилась. Значит, почему так? У каждого фолиджа есть свои настройки. Плотность, радиус появления, масштабирование, поворот, офсет. Ну, офсет это отступление, сказать. Поставим density, ну пусть будет 3, к примеру, у всех. Вот так вот. Все равно много. Поставлю 1. Все, вот мы можем сгенерировать наш лес таким образом. Это не обязательно может быть лес. Мы можем скачать какие-нибудь камни, к примеру, и их тоже сюда закидывать. Сейчас покажу. Собственно, этим инструментом мы должны были пользоваться на предыдущем занятии, но, к сожалению, не успели это сделать. Он может вам пригодиться, очень сильно выручит для заданий, где нужно создать локацию. Включим play, к примеру. Тут персонажи поехали текстуры, ну да ладно. Вот можем побегать. Тут наш лес появился.